а за лаштунками участников не менше. За Заради голос Украины цей человек подолав тысячи километров. Меня зовут Тимирбаев Халжан. 14 января мне исполнилось 47 лет. Приехал с Караганды. Это Казахстан. В интернете смотрел, я помню, какую-то песню искал. Вариант, как исполняют люди. Ну, просто интересно слушать. И наткнулся случайно на видео «Голос, голос Украины». Случайности не случайны. <laughs> и вот я здесь. Денег особо их нет, и это пришлось занять на билеты. У меня есть маленький магазинчик и большой кредитчик. <laughs> Практически вся прибыль уходит на погашение. Я вообще живу по-настоящему, только когда пою. Остальное это как бы вот какой-то театр, где я играю роль папы и владельца магазина. Там дети есть, а когда я пою, такое ощущение, что я становлюсь истинным самим собой.

Un uomo abbraccio, una ragazza. Dopo che aveva pianto, poi sono schiarisce e decomincio il canto. Натамарочка, ну, Каролиночка, Сергейчиков, вы все людские дети, там это совесть. Как вас зовут? Меня зовут Халжан Тимирбаев, я из Казахстана. Из Казахстана. Вау, Очень приятно. Себе. приятно. Добро пожаловать в Украину. Дякую. Что вас, что вас привело на этот проект? И почему вы приехали из Казахстана сюда, в Украину? Это один из тех вопросов, на которые я не могу найти ответ. Мне просто захотелось приехать. Это прекрасно. Я не, я не мог не приехать. меня и не за канал. Это прекрасно, что вы живете эмоциями, потому что вы уже взрослый, зрелый человек, и если вы в таком э, зрелом возрасте совершаете такие искренние, я бы сказал, э, эмоциональные поступки, это классно, потому что мне кажется, что счастливый человек тот, у которого э, взрослая голова и детское сердце. Так что я думаю, что вы в этом случае молодец. И... Спасибо. Скажите, а чем вы зарабатываете что? на жизнь? Чем вы занимаетесь? У меня есть небольшой магазинчик, вот этими живу. А что там, все подряд продается, что там? Продукты. Продукты. Но а, я бы про музыку хотел сказать пару слов. Знаете, эта песня, ее, наверное, на всех конкурсах мира столько раз поют, поэтому очень сложно абстрагироваться. И мне показалось, что тут надо петь или вот вот академическим, ну вот настоящим полным вот голосом, да? или найти свою совершенно другую манеру. Вот, вот петь как хочу, как чувствую песню. Вы как на двух стульях сидели. Вот и там не хватило мне, и там. Поэтому вот мой вам совет, ну как-то, ну, определитесь. Сегодня хочется поаплодировать вашей смелости. Да, это точно. И вашей мечте. Спасибо. У меня есть просьба. Я не знаю, получится ли у вас. А есть какая-нибудь казахская народная песня, которую вы могли бы нам спеть? Просто вот от, Любимая от ваша. души Акапаева. Попробуйте, пожалуйста. айтың сәлем қалам қас сығырғаннан Браво! жолбраво браво авот А вот теперь самое главное, что я хотела сказать. Вот сейчас вы были самим собой. Вы, как и многие другие, совершаете, мне кажется, очень, ну, ну, это ошибка или неправильно. Зачем петь всем памяти Каруза? Зачем? Вы бы спели эту песню, я бы нажал кнопку моментально. Я думаю, что вы должны продолжать петь и петь на радость людям, потому что люди вас услышат. Сегодня вас услышит вся Украина, потом еще многие-многие а, страны. Мы Вам осенью, спасибо. Мы, мы, осенью с группой «Океан Эльзы». у нас будет казахский тур, мы обязательно будем в Кар Караганде, так что я предлагаю встретиться обязательно. Я... я, буду только очень рад. Да, я, вот, я, я свои можно координаты. небольшую просьбу? Да. Одну небольшую просьбу. Я просто своему педагогу, она недавно ушла на пенсию, мы совершенно случайно с ней встретились, я обещал когда-то. На одной

Там эти запевал спевали так, ну, что майка завертается. Люди. Да, да, да. Он, конечно, да, да. так не заспевал. А когда он заспевал и, и народ сразу, же, сразу же, себя да, принижает. Да, да, хотя да, конечно, голос да. невероятный. Ну, как бы это факт. Просто это так обидно, что человек совсем другой. Здравствуйте, Колза. Добрый день. Спасибо вам, что вы приехали. Я очень горда вами. Я горда, что Украина услышала этот голос. Я себе не слушаю, оценивать не могу. А я слышала, оценивала, злилась и очень за вас болела. Спасибо. У меня бабушка немка. Ее выслали в Казахстан когда-то. для меня Казахстан это это немножко родина, понимаете? Спасибо вам огромное. Вот Нам прекрасно. Спасибо. С богом. Вы очень талантливы. Спасибо. До свидания, Клужан. Я скудывал, что я на кого-то натоскнул кнопку, мабуть, на те молодого человека из Казахстана. Потом, когда он запел свою казахскую песню, там появился голос открытый, завораживающий. И все в оцепенении были. И били себя просто кулаками в грудь и от негодований также не нажали кнопку. Но все, время ушло. Жесткие очень условия. Если ты не нажимаешь на эту красную кнопку, уже все, человек идет домой ужасно сложно отказывать. Ой, я не думал, что будет так сложно. Надо аргументировать, почему нет. Надо находить слова, не обижать и не ранить души молодых артистов. Что я правила, значит, надо по А жить. Або менять правила, а вот это уже иначе. Наступную неделей Голос на межі уяви. Браво, браво! нервно курить курять старунки. Якщо ви в моїй команді не будете, то я далі покидаю проект. Кохання Ані Лорак з першої ноти. Чувак, кльовий такий. Я тебе хочу. Нові тактики бою від Сергія. Нет! Я тебе! Я тебе не пощуплю! Та чи не здасться без бою, Святослав. Я сказал все. Я ухожу. Счастливо. Перезавантажуйся разум с нами.